представитель другой культуры не понимает. Поэтому не нужно насмехаться над именами отца, которые могут быть у других, но не совпадают с вашими. Это значит метафорическая часть слева, а справа результат метафоры. И у Лакана это становится за счет деформации, структура метафоры. Вы можете читать формулу, которую я только что написал, исходя из формулы выше. Есть главные означающие. Он заменяется, оно заменяется в качестве агента дискурса. Господин. Дискурс господина. То есть сама речь, императив речи. Речевой. Что есть речь господина? Поэма. Например, Гомер — это господин. Les gens doivent dire que les poètes sont des gens qui boivent de la tisane et qui sont très gentils. Сегодня люди думают, может быть, что поэты спокойно пьют какие-нибудь настойки и очень милые люди. Но это совершенное отсутствие знания того, что есть акт высказывания. До появления письменной литературы стих — это уже императив. Гомер не писал, а наговаривал Илиаду и Одиссею. И только после его смерти всем слушавшим его было, у всех слушавших его попросили приехать в Афины и рассказывать фрагменты Илиады, чтобы записать, зафиксировать письменно эти произведения Илиада и Одиссея. И именно поэтому Лакан очень большое внимание, очень большое значение придавал фиксированию его семинаров в письменной речи. Это не одно и то же совершенно слушать устную речь, но оба аспекта представляют важность. Факт говорения. Лакан говорил, не просто так, неспроста мое учение в первую очередь входит в вас через уши. Затем его не стало, и не знаем, что он там мог еще говорить. И если мы не фиксируем устную речь, она может исчезнуть. Понятие транскрибирования, записывания устной речи — это способ сделать так, чтобы данная речь вошла в историю за счет письма. Mais c'est une étape dans laquelle nous nous trouvons encore, parce que l'ensemble des séminaires n'est pas publié. На котором мы еще пока застряли, потому что еще до сих пор не полностью все семинары опубликованы. Oui. Bon, mais il a été très préoccupé par le fait de faire transcrire ces séminaires. Но самого Лакана очень заботил тот факт, чтобы его семинары были записаны. А сейчас, наверное, мы сделаем паузу. Перерыв. Перерыв на обед, да? Всем приятного аппетита в таком случае.